Народ, всем привет, с вами Владимир. Сейчас буду заниматься вот этой стенкой. Надо будет просверлить отверстие под кабель каналы. Я вот начал уже просверливать, сейчас дальше буду досверливать. Потом направляющую положить, скорее всего, и пришить гипсокартон. Итак, вот я проделал отверстие, где будут проходить кабель каналы.
Вот пришил я еще один лист гипсокартона. Пока в нем не буду делать отверстие под кабель канал, там его пробить 2 секунды. Когда буду уже проводить провода, прокладывать кабель каналы, тогда уже и пробью. Сейчас надо будет освободить вот эту комнату. Отсюда все перенести вот в эту комнату. Ну, предварительно упорядочить все здесь, сложить, чтобы было место, куда переносить с той комнаты все.
Так, все, я вот очистил комнату. Сюда сейчас буду приносить еще листы гипсокартона. Здесь будет вот так, шкафчик, стол. Теперь я легко смогу заниматься вот этой стеночкой и вот этой стеночкой.